Он лев. Величественный король бескрайней саванны, чья мощь и гордость воплощены в каждой черте его облика. Его грива, пылающая на солнце, и громкий рев, от которого дрожит земля, сделали его символом силы в легендах, сказках и гербах. Но здесь, среди выжженной травы и палящего солнца, он не просто символ. Он живой, настоящий, несущий на своих плечах тяжелую ношу власти и ответственности за тех, кто идет за ним. Медленно и уверенно он ступает по горячей земле, и каждый его шаг словно подтверждает его право называться королем. Его грива колышется на ветру, а острый взгляд внимательно следит за малейшим движением в высокой траве, где может скрываться как добыча, так и угроза. Он не один, за ним следует его прайд. Львицы, чьи когти и клыки защищают семью, и львята, которые только начинают постигать суровые законы дикого мира. Он — их опора, их щит, тот, кто стоит в центре, принимая на себя все удары судьбы. С первыми лучами солнца он отправляется обходить свои владения, помечая каждый холм, каждый куст, каждую тропу, чтобы никто не посмел посягнуть на его царство. Эта земля не просто место для жизни, это его трон, его наследие, за которое он готов сражаться до последнего вздоха. Но в саванне нет покоя, и там, где правит сила, всегда появляются те, кто мечтает отобрать корону, бросить вызов и занять место короля. Гиены, хитрые, алчные, бесстрашные в своей численности, сегодня вышли на его путь. Они никогда не нападают в одиночку. Их сила в стае, в умении окружать, изматывать и сеять хаос. Их хохот разносится над саванной, и вот они уже кружат вокруг, скалясь и бросаясь сзади, проверяя его терпение и решимость. Но лев — это не только мощь тела, это опыт, храбрость и ярость, которая вспыхивает в его груди, как пожар. С яростным ревом, разрывающим небо, он бросается в бой и одним мощным ударом лапы заставляет самую наглую гиену рухнуть на землю. Остальные, почуяв его непреклонность, отступают, растворяясь в высокой траве, а он остается стоять, тяжело дыша, но не сломленный. Усталый, с кровью на шерсти, он возвращается к прайду, и его голова все еще высоко поднята, как знак непобежденной гордости. Львицы встречают его молчаливыми взглядами, полными доверия и благодарности, а львята, чувствуя его силу, подбегают и трутся о его лапы. Под тенью старой акации он ложится, наблюдая, как его дети резвятся в лучах солнца. В этот момент он понимает, что весь его труд и все битвы ради этого мира, ради их будущего. Но время, как ветер саванны, неумолимо уносит силы даже самых великих. Его грива, некогда пылающая, начинает тускнеть, шаги становятся тяжелее, а в глазах все еще гордых появляется тень усталости. Прайд растет, молодые львы крепнут, и их взгляды, некогда почтительные, теперь горят вызовом, готовностью доказать свое право на трон. Он чувствует это и принимает неизбежное с достоинством, понимая, что его время подходит к концу, и решает уйти, не дожидаясь поражения. Он уходит в одиночестве далеко от прайда, туда, где саванна хранит свои древние тайны, где никто не потревожит его последние дни. Под могучим баобабом, чьи корни уходят вглубь веков, он ложится, глядя в бескрайнее небо, и в его памяти оживают картины прошлого. Бег по равнинам, битвы, рев — все, что заставлял замирать мир, и тепло тех, кого он защищал. Он закрывает глаза — свободный, непобежденный, уходя так, как жил, по-своему, с достоинством настоящего короля.